Это самолёт очень хороший. МиГ-21 давным-давно не использован. Як-130 нам очень нужно. Мы очень гордимся, есть такой самолёт. Кто будет летать на этом самолёте? Это правительство. ສະພາບຄວາມເປັນຈິງຂອງດິນຟ້າອາກາດບ້ານເຮົາ. Понятно.